Наконец-то солнце. Правда, это единственное, наконец-то, что случилось. Потому что за последнее время погода в апреле как-то вот совсем не радует. Снег, дождь, град. За ночью заморозки. И это в конце апреля. Ну ладно. То я так вступление решил на цирке сделать. Покатаюсь немножко с креплением на груди. Сейчас еду к Санечку навстречу. Покатаемся немножко по области. Как всегда, друзья, Candyland and Travels, Live Channel Олег. Не переключаемся, завариваем чаек, берем печеньки, ставим закусенцы до горы. Та едем смотреть на нашу рідненьку Украину. О, ступеньки. Наконец-то заметил. Привет. Ну что? Ну что, шикарно, как всегда. Это... Поехали. Короче, Поехали. план такой. Мне вчера, это альтернативный вариант. Він писал, что разъебали эту Кого? ДЖД. Да. Вообще в хлам. Да ну, как... Ну, хлам, ну, что-то осталось. Смотреть. Ну вообще, в общем-то, едем сейчас на Буду. Буду. Можем проехать через прям по трассе, через Бэкмон, а можем петлять. Поехать. Ну, петлять я не очень знаю, а по трассе мы сейчас чуть-чуть лесом выедем через Покатиловку. Давай, давай. И там через лес выедем на Милет. Хорошо. Да, интересное место. Сейчас, Санек, я вниз. Тормозов вообще нет. Уверен? А едется хорошо. Остановился только ради того, чтобы заценить, насколько густо тут засеяно цветочками. Красота. Красота. Посмотрели? Едем дальше. Капец, 19 век, реально. Сейчас может быть элемент небольшой сусанинга и блуканинга. Ну так это наш любимый маршрут. Поехал. Ну и ладушки. Хата.
нуля. Ладно. Хорош. Иногда бывает как. Ляпота. Да и тут надо циклисты. Они и тут. Да. Ну что, наш любимый маршрут? Кэндиленд. Давай, Саня, тапок в пол. Покажи класс. Огромнейший. Ну. Не пожалело водой. Все может быть. Да, тут уже мало что от него осталось. А, нет, то, что мне надо, осталось. Ну тут его развалили, он был, вот это вот часть у него была полностью целая. Понял? Залупать. Ага. О! Крыло, бач? Бач. Ну, не понимаю, сканировал. Хуйня. А как ты будешь выпиливать номер? Тут шестигранник, если что, на 8. Так это Герань 2, это не Гербера. Ну, не рань, да. Тут уже даже сервоприводы поубирали. Конечно. Ты откручивал, да? Ну, чтобы там, видно, не сложилось. Бля, как классно дерево висит, ты видел? Ага. Тогда ты хочешь на нем повисеть? Ты думаешь, Плюха повисит. ах ты сволочь. Проверено, насколько хорошо дерево крепится, правильно? Закачеливается, оно там застряло. Плюха, смотри, что у нас есть. Ты видишь? Ты видишь, что вытворяется? Привет подписчикам! А у тебя такого там. Ну, какая красота! Видали? Боже ты мой! Офигеть! Ух ты, ёперный театр! Ха-ха-ха! Фото. GoPro take a фото. Класс! Это Ну вообще, да? Это просто невероятно, какие цвета. А как вы его так посмотрите? Поехали. Вот это такое вот. Ну, показывай дорогу. Простите, я не понимаю. Ты, блин, я думал, она говорит, простите, я думал, что кто-то пришел дорогу сдует. Да-да. Google спрашивает, простите, как тут проехать? Куда вас занесло? Любит такое. Ага. А где? По деревьям? Да нет, по прямой я так не проеду.
Судя по всему, тут было все затоплено. Я сейчас утонул в луже. Село Артемовка, да? Чем она нас накормит? А, есть, посмотрим. Так, по дороге и влево. Это типа главная улица, да? Да. Мощно. Кулины. Молоко. Очередь за молоком. Я вспомнил, мы тут бывало пиво покупал, когда мы здесь пацаны занаём. Нет, давайте пирожочки у нас. Тут домашняя земля. Нужно попробовать, но надо. С яблоком, с повидлом, с картофелем. Ох, блин! Велик мой чуть не упал, ветром сдул. У вас тут улетело. Да, ну можно ж так поставить, чтобы он не упал. Вот как-то так. Колесо вот так вот забрать. Туда. Все, не упадет. Все, приятного аппетита. Да, с ночного в стиль. Так, поели. Поели. Ух тышка! Тарас Шевченко, да. Слышишь, прям... Теперь этот ветер в спину гонит пылюку. Постараюсь вывести сюда показатель GPS со скоростью.
О, блин, дороги нет. Надо же. Фак. Блин, сдувает. Ах, штаны черные. И это не Салтовка. Это Алексеевка. Столбы уже тут стоят, скоро сеткой все затянут.